Всем привет! Вы на канале Sony.ru. Сегодняшний выпуск должны смотреть дети старше 7 лет. Иначе могут испугаться. Сегодня мы будем слушать сирены. Здесь есть разные сирены. Например, сиреноголового. Мы до них дойдем. Я думаю, вы все знаете, кто такой сиреноголовый. Теперь просто слушайте сирены. Давайте послушаем следующую сирену. Она такого темно-розового цвета. Интересный у нее звук. Дальше идет сирена сиреноголового. Узнали? Следующая сирена. Это сирена, если я не ошибаюсь, ручная. Надеюсь, я не ошибаюсь. Следующая сирена бирюзового цвета. Как думаете, что там будет? Это какая-то бензопила, а не сирена. И главное, все они похожи вот на эту. Мы уже ее слушали. Следующая сирена зеленого цвета. Слушаем, какого она звука будет. Если я не ошибаюсь, то это тоже ручная сирена. Те сирены, которые похожи на бензопилу, это ручные сирены. Следующая желто-зеленого цвета. Слушаем. Кстати, эта сирена тоже есть сиреноголовым. Надо сделать потише. У меня почти полностью отключен звук, но ее так слышно, будто бы у меня звук где-то нормально включен. Стоп, мне надоело слушать сиреноголового. Страшно ведь, да? А дальше смотрите. Если вы сейчас смотрите видео, если вы очень боитесь резких звуков, то промотайте подальше. Следующая белая сирена. Более привычного цвета. Ведь правда? Сирены же обычно все белые. Ну это вообще музыка, наверное. Так прикольно. Так, если вы такое слышали, напишите это в комментариях. Следующая сирена
такого темно серо-голубого цвета. Переходим сразу же на другую сирену. Вы можете тоже установить это приложение, чтобы послушать все сирены. А вот такую сирену кто-нибудь из вас слышал? Лично я вроде бы нет. Так, следующее такое серо-розовая сирена. Напишите в комментариях, кто какую сирену слышал, и подпишите цвет. Так, и последняя наша сирена. Вот она, серо-зеленая. Ну вот и все наши сирены. Наше видео подошло к концу. Всем пока-пока.